Сьогодні, 31 травня, це було вчора, до речі, сьогодні вже не 31 травня, вже 32. В селі Череп... Черепківці під час проведення військовослужбовцями територіального центру комплектування та соціальної підтримки заходів із оповіщення, військовозобов'язаний цивільний громадянин вчинив напад із застосуванням газового балончика на представника ТЦК та СП. Нападник чинив опір та був затриманий до приїзду представників. полиции. Я вас предупреждал, что так будет. Это плохо, что так происходит. Плохо. Но это очень вполне прогнозируемо. Если вы избиваете людей на улицах, устраиваете террор, люди будут оказывать сопротивление. Это будет по нарастающей. И, к сожалению, закончится кровью. Я об этом говорил давно. Говорил же, правда? Было такое. Пишут, предлагаю сжечь бусики. Вы смеетесь что ли? Не ни, ни в коем случае. Я категорически против и не поддерживаю и не призываю к, к этому. Все осуждаю всячески. Но бусики уже горят, к сожалению. И изначальная информация о том, что там э, проводка что-то там закоротила, но судя по степени обгорелости вот здесь, как обычно. А потом, понятное дело, полиция сделала заявление, что рассматривается версия умышленного поджога, и бусик этот сожгли. Это плохо. Потому что бусификация, принудительная мобилизация, как я и говорил, приведет к обострению, разделению общества к обострению, и в принципе даже к крови. И так и будет. И это очень плохо. Это разобщило общество на тыл и фронт, Гражданские боятся военных, а те люди, которые занимают очень сильно активную жизненную позицию, и у них есть обостренное чувство справедливости, насмотревшись видео бусификации, начинают включать в голове всю эту систему свой чужой, ошибочно э, относят людей в военной форме украинских защитников к чужим, и вот что происходит. И это короткое замыкание, да, пишет чатик, короткое замыкание у кого-то в нервной системе. И если бы это произошло два года назад, все были бы в шоке и быстренько-быстренько бы сейчас нашли того, кто это сделал. А сегодня комментарии в интернете выглядят совсем не так, как они могли бы выглядеть два года назад. И это прямое следствие, прямое следствие принудительной мобилизации, похищения людей, избиения и пыток на подвалах. Это прямо, я про это, именно про это и предупреждал. Именно про это и предупреждал. Зачастую сила действия равна силе противодействия, а зачастую она может быть даже чрезмерна. Огромное количество шуток про это. Слава богу, никто не пострадал, насколько я знаю. Да, никто не пострадал. Шутки люди пишут, поддерживают это. Это ужасно. Вы вдумайтесь. Общественное мнение сегодня, подавляющее большинство людей, которые комментируют это в соцсетях, это поддерживает. Это пиздец для страны. Это крах, поймите, крах. Если свой ведет себя как чужой, пишет в чатик, то никто и не заблуждается. Потому что не, не нужно обманывать людей и не нужно применять насилие. И нельзя врать просто всем. Ну, это, вот этот бесконечный пиздеж этот. Это уже даже не смешно. Ребята, вы сами себя дискредитируете. Так нельзя. С боку ворога. Так само они э, в чергово и информационную складову. Э, Дизналися мы про подготовку черговой информационной диверсии э, на оккупированных территориях. Россияне сейчас э, чергово снимают серию э, фейковых видео. Знімають саме на тимчасово окупованих територіях України для того, щоб навколишня декорація максимально відповідала українським реаліям, де вони намагаються показати в негативному вигляді військовослужбовців України І в першу чергу, звісно, військовослужбовців ТЦК. да их тысячи видео из Днепра, из Харькова, из Одессы, с привязкой к местности, с, узнавание ну, с узнаваемыми местами на рынке, в Запорожье, я только что показывал. Ну вот только что, вот это же видео, ну зачем, зачем вы врете? Ну для чего? Какой смысл в этом вранье? Ну какой? Для чего врать? Для чего? Это же Запорожье рынок. Это же не оккупированная территория. Зачем вы врете? Это просто пиздец. Это что, снято в Луганске, в Донецке? Это же неправда, это же не так. Куда дальше дискредитировать? Куда? <сосы> Это актеры, получается. Это снято на Мосфильме. Вот же рынок. Но это же А это они специально все сделали, смотрите, сделали эти декорации, выставили помидорки. Почему там помидорки? помидорки? Помидорки не видно, сколько стоят. Что вы делаете это? Быстро зелень. Что вы делаете? Посольство матка, черновцы. Вот актеры, да? Полиция! Это вы народ! Они говорят, блядь, полицаи, сука, ебучие. Слышите, что народ говорит? Как можно еще куда дальше дискредитировать ТЦК? Ведь оно своими же действиями, этими многочисленными фактами, которые подтверждены в видео на протяжении длительного времени, дискредитировали себя дальше некуда. Люди говорят про то, что полицаи, ну куда дальше? Это и полиция, и ТЦК, то, что они делают. Уже не слышно криков «Полиция, помоги!» Правда же? Як можно, Андреевич, что ты чаткал и стики фигни люди пишут? Ничего, читай. Это Мосфильм. Ну, какой Мосфильм? Видите, как хорошо? Кущевка круглая, гуляй поле. Банка 50 гривен стоит. Быстрая зелень банка 20 гривен. Фасоль, томатка, черновцы. 1 килограмм 70 гривен. Ну, еще и недорого, кстати. Нету, Блять, полицаи, сука, а вы... полиция, сука, Полиция, это вы на защищать а не ломать людей слава ему, слава ему. что вы творите вообще русские русские конечно же они будут использовать эту ситуацию конечно же будут но разве это они будут делать такие видео максимально Українським реаліям, де вони намагаються показати в негативному вигляді військовослужбовців України, і в першу чергу, звісно, військовослужбовців ТЦК, тобто готується серія відео, де вони будуть поводитись максимально неадекватно у різноманітних ситуаціях, закладах, в тому числі, То будуть і відео, які знімуть руски. где представители ТЦК будут себя вести максимально неадекватно. А зачем? Что это? Что поможет? Ну, значит, что это изменит? чему? Для чего? Живатые э, не напои, тому а э, нехорошие речи, роботы. Негарні речі робити. Понятно. Це это это відео не в е, ринок на Анголінка. Это это совсем це зовсім другое. Давайте так. От зараз є додаток Резерв Плюс. Людина може оновити свої дані в Резерв Плюс. В яких випадках людину? забирают до ТЦК одразу после проверки документов. Вот негодяя Радио Свобода, да, они взяли и сделали его представителя ТЦК в маленьком окошке, а в большом окошке показывают бусификацию. И спрашивают про бусификацию, <coughs>, а этот рассказывает, что ее нету. Я уважаю это видео вообще, да, мне так понравилось. Представляете, какие негодяи Свобода Слова, они и псок. Говорят. Тем более за деньги э, из бюджета Соединенных Штатов Америки. Радио Свобода финансируется Соединенным Штатом Америки. С є додаток резерв плюс людина може оновити свої дані в резерв плюс. в Яких випадкові знає, кстати, що там показуть бусифікацію до одразу після перевірки документів на вулиці? Що може бути підставою для того, щоб її одразу в бусик і повезли в ТЦК? Якщо людина оновила дані в резерв плюс, це просимо ні панастава, не, не вести її в ТЦК. Чи цього недостатньо? Ну, е, по-перше, е, згідно нового законодавства, людина з собою повинна мати облікові документи. Да. Тобто, Якщо може, немає, таки, що, що людини немає облікових документів, знову ж таки, оцей акцент, що ТЦК когось садив в бус, е, е, не ТЦК садив бус, ні, а ні, ні. поліція, яка знаходиться в групі оповіщення, у складі групи оповіщення. А, має бути поліція обов'язково зараз. Вона обов'язково вона пропонує. Тобто громадянину, громадянину виконати законні вимоги. Так. так якщо і немає документів, документів. Якщо немає з собою документів. Якщо немає документів з собою, то згідно чинного законодавства, це взагалі про порушення. Тобто, це зразу тобто треба описувати угу. штраф. Ось, це протокол... Чого? Який штраф. Чого? Описується штраф. Що ну от, наприклад, з власного досвіду, от ми, проводячи оповіщення, у громадянина не було документів, ми виписали просто йому повістку, щоб він ну, не було облікових документів. Так. У нього був паспорт, який ідентифікує особу. А от облікових документів не було. На питання, чому той він сказав, що він був нещодавно в ТЦК і залишив свої документи для того, щоб йому вклеїли цей от штрих-код. Так то получается тогда его надо штрафовать или не надо? Он оставил данные свои документы в ТЦК, чтобы ему вклеили штрих-код, но у него с собой этих документов нет, а по закону он их должен иметь. Значит, ему надо штраф выписывать или нет? Как все сложно, правда? Он, он сам себе противоречит. А зачем врать-то? Врать зачем? Это не мы, мы в бусик. Это только полиция, мы нет. Мы что вы? Мы просто в повестку выписали и все. А если, например, вы встречаете людину, а она уже оновила данные в резерв плюс, Все, ви ну, просто дивитесь і відпускаєте так, її. Et, правильно, от, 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 знову ж таки, дивіться, спочатку нашої розмови. Я сказав, що тривають заходи як оновлення даних згідно закону, який був прийнятий, так і ті заходи по оповіщенні, по мобілізації, які були. Якщо людина, що значить оновила свої дані? Людина в застосунку на свій мобільний пристрій установила резерв плюс так. Зарегистрировался и подтвердил телефон, свой электронный адрес. Да, мы, ну, противники, военнослужащие ТЦК, те, кто работает с базой БРИХ, они... Вот Радио Свобода, правда, сделали нарезочку такие. Он больше никогда к ним не придет. Это все, это был последний раз представитель ТЦК. Радио Свобода дал интервью в последний раз. На этом законч... закончилось. Но в принципе, больше и не надо. Согласитесь. Потому что вот же, видим, это Одесса. Это когда, я показывал это в видео, это 29 апреля, тут не так много времени прошло. Вон его басифицируют, видите, на фоне. Я что-то там не вижу никаких представителей полиции. Как же это так? Подождите. Кто же врет? Видео? Это ИПСО? Или Радио э, Свобода врет? Кто-то врет, правда? Вот кто-то из этих троих врет. Или Радио Свобода? Или это видео фейковое ИПСО? Или представитель ТЦК? Ну, вряд ли, присвітел ТЦК мог бы соврать. Согласитесь. Думаю, что это невозможно. Зривувалася і підтвердила телефон, свій електронний адреса. Да, ми, ну, працівники військовослужбовців ТЦК, ті, хто працюють з базою беріг, вони бачать, що було звернення, вони бачать дату, коли людина зверталася, і бачать дату оновлення даних. Тобто, по резерв, по оберігу, інформація ця прийшла. І видно, що людина свої а, дані уточнила. Але якщо ця людина мобілізаційного тобто, вона підлягає призову, то, звісно, їй, їй пропонується. А, тим, тим паче, якщо, знову ж таки,. якщо... — Мені так треба, це срібне слово, пропонується. Ми йому запропонували проїхати в ТЦК оновити дані. Ну, типу, я вам пропоную. Він каже, дуже дякую, я я ну, відмовляюся від вашої пропозиції. А ні. Відмовитись від такої чудової пропозиції неможливо. Тому ви зараз їдете з нами. Він каже, ні. Каже, як це ні? Мені не треба. Пропонується. Це слово пропонується. Ми наполегливо пропонуємо. Він каже, дуже дякую вам за наполегливу вашу пропозицію. Але я відмовляюся. Каже, ні, від такої наполегливої пропозиції відмовитись. Неможливо, це супер пропозиція. І він каже, дуже дякую. Блін, так стільки брехні, так просто вся сторона ложі пропітана. Вона у новодані просто, зареєструєш резерв плюсу, а зараз вона спілкується з представниками територіального комплектування, і ми розуміємо, що ця людина давно вже не проходила ВЛК, і тобто свої дані не, ввела не повністю, угу. то ми пропонуємо їй з'явитися кратчайші сроки пройти Віскольківську комісію, якщо у людини немає законних підстав на срочку, тобто, згідно закону по мобілізації, ми направляємо в начальний центр. Все питання в тому, що буде, якщо людина відмовляється від такої пропозиції? Типу, каже, та я каже, ні, не буду. Вельмов... вельможний пане, повістечку не бажаєте? Він каже: ні, не бажаю.